смысл, мне кажется, этой встречи был, но, к сожалению, выводы у меня довольно печальные. То есть из трех с половиной часов больше половины времени, наверное, или где-то где где половину времени, ну, говорилось совсем не о экономике, не о развитии страны, не о там, плане маршала для Украины, не о стратегии, э, благодаря чему мы из той ситуации стагнации, которая есть сейчас, вдруг должны там, пойти бурный экономический рост и мы из сырьевой страны которая сейчас экспортирует кроме там сырья понятного как обычно еще и людей очень большое количество уезжает порядка отток трудовых ресурсов где-то под миллион человек в год Что у нас сейчас большая часть польшу но при этом как венгрии в чехии работают уже там под 300 тысяч людей и планы еще на 150 канада постоянная программа но ну, я уж не говорю там о других странах и о тех людях, которые в Россию уезжают. Так вот, к сожалению, большую часть времени говорилось о том, что, ну вот, что мешает работать а не о том, как мы будем развиваться. То есть говорилось о том, что положат конец там маски шоу. Практически половина вопросов, половина обсуждений было, так да, пора уже положить конец, прекратить это. Так вот я зараз